Всем привет, с вами Костян, и мы по-прежнему во Вьетнаме. Сегодня такой небольшой выпуск, знаете, обычной повседневной моей жизни. А именно наш с Туин поход на ближайший рыночек. Именно пешком. У нас есть небольшой рыночек, деревенский, в пешей доступности. Вот до него практически каждый вечер мы делаем прогулочку, чтобы посмотреть, а что нам сегодня приготовить на ужин. Каждый раз это лотерея, потому что либо это будет неплохая рыба, либо если у рыбаков не очень приятный или хороший улов сегодня, то какое-нибудь мясо. Короче говоря, выпуск спонтанный. Я надеюсь, будет интересный. Самое главное, удача была ли у рыбаков сегодня или нет. Я рыбу хочу. И вот уже скоро совсем сезон манго. Так что многие деревья уже имеют плоды. Так что приезжайте где-то через месяц, а то даже и меньше, уже все позреет. Но это специальный сорт, это маленькие. И вот по дороге идем, и здесь все практически родственники и друзья Туин, поэтому, естественно, я смогу зайти совершенно спокойно внутрь, поснимать. А у людей производство мебели. Вообще красавчики, молодцы. Вон, надо пойти показать, стулья хорошие. И стол, смотрите какой. А это прям деревенские трущобы. Вот сквозь них путь на рынок и держим. Строительство очень плотное, земля дорогая. Раньше, если все это распределяло государство и кому-то чего-то повыдавало, то теперь так и остается. У всех все, что было, то и осталось. Теперь ни в коем случае новое приобрести уже никому не по карману. Очень дорого. Земля стоит около 30 тысяч долларов за сотку. Пропускаем байк, встречное движение. Вот это манговое дерево, вот это я понимаю. Спонтанный микрорыночек, но, слава богу, мы не сюда идем. Здесь просто что-то со своего огорода продается. А нам вот туда. Очередные родственники. Ивя, say hello everyone. Take a... Иногда встречается даже вот так. Малюсенький дом, но есть машинка. И ребятенок по улице куда-то покатил. А также здесь по дороге у нас встречается небольшой храм. Конечно же, это все буддийская тема. А по вечерам, может быть, на обратном пути мы застанем, у них здесь происходят какие-то занятия по восточной то ли гимнастике, то ли единоборствам для детей в районе 5-8 лет. Что интересно, несмотря на то, что это глухая деревня вьетнамская, везде, на всех дорожках стоят вот такие вот фонари на солнечных батареях. Вечером все это зажигается и светит. Вполне достаточно. Тут надо еще пройти, чтобы тебя не сшибли. Хоть и деревня, а движение такое. Вот видишь, меня почти сшибли. Вот он. Не видит, куда я иду. Поэтому главное двигаться в одном направлении
и не менять его. Тогда становится. И вот тут уже потихоньку начинается торговая улица. Вот здесь можно фошку купить. И с уткой микван супчик. И здесь жилые дома сопряжены с теми, где... КТ, стой, КТ. С тем, что уже здесь люди торгуют. То есть вот у него на переднем плане что-то он продает, а сзади просто его жилой дом. А вот, например, рыбки всякие, типа, вот она тилапия. Вот она тилапия. Это на местных болотах наловлено, поэтому, естественно, это покупать не надо. Вот что вот это за карась, я, честно говоря, не знаю. Вот, странный. Ну, то есть, вот этот карась вперемешку с тилапией. Ну, это размерчик, понятное дело, очень маленький. Нас эта рыба не интересует, и никого она не должна интересовать. Яиц мы на обратном пути обязательно купим. Это у нас всегда в программе. Здесь у нас продается бамия. Очень хорошо. А мы вот сюда. Там в глубине этого засвета продается рыбка. Если с рыбой не повезет, можно взять мяска. Вот здесь овощички. Набор всегда очень приличный. И давайте смотреть, что у рыбаков сегодня. Я сразу же вижу рыбку пампана. Это вкусная, хорошая рыбка. Сейчас давайте смотреть еще, что есть. Морские окушки всякие. Вот этих желтеньких я не знаю. Не часто их вижу. Это что-то типа рыбы-бутылки. Мы их встречали даже и в ресторанах. Ну, я думаю, эта рыба в представлении не нуждается. Сардинка. Кстати, вот сардинка очень даже прилично. На ужин, если брать себе, то очень даже хорошо. И желтые полосатики. Вот так вот он выглядит, когда он у вас не сушеный. Тунцы. 80 донгов за килограмм. Рыбка очень сухая. На мой взгляд, она подходит исключительно для супа, либо на котлеты. Потому что это тот самый туна бонита, который, конечно же, ни на какие сашими не идет. Имейте в виду, рыба очень красивая, но сухая-присухая. Сардинка 50 за килограмм. Рыбки не крупные, сантиметриков по 17-18. И полосатик по 40 тысяч донгов за килограмм. Давайте посмотрим все-таки пампана. Эти окушки по 60. Вот эти окушки по 70. А пампана по 160. Вот сразу видно, что знают люди толк в рыбке. Ну давайте парочку пампанок-то и возьмем, наверное. Здесь две, наверное, меньше килограмма будет. Покупаешь, обычно просто показываешь. А мне вот эти две рыбки. Затем женщина вам это все обязательно почистит, подготовит. А, Туин решил еще окушков набрать. Ну, окей. Почистит, подготовит. Можно сказать, что не надо. Но обычно это входит в стандартный вид услуг. Скажу так, сегодня средненький, не особенный, средненький улов. Пампанки есть, тунцы есть, полосатики в наличии. Даже вот, видишь, какие-то окуни желтые, которых я раньше даже и не видал еще. Туин говорит, вот она взяла 5 рыбок на 800 грамм там получилось. Рыбка свежая, вся сегодняшнего улова, так что вот на таких вот местечковых маленьких рынках особенно за свежесть переживать не стоит. Конечно, надо посмотреть на рыбу. На то вы и придирчивый покупатель. А вот посмотрите на его глаз, и тут можно смело убедиться, что никаких проблем со свежестью нет. И можно еще и понажимать, и убедиться, что рыбка упругая, и все с ней в порядке. Две вот эти пампанки вышли на 1,2 килограмма. А вот тут мы обычно берем всякие овощички на вот этом развале. Ага, капуста по 15 за кило, помидорки тоже по 15 за кило.
Королевский устричный 70 за килограмм, цветная капуста 13 за один кочешок. То есть не на вес. 13 донгов за один кочешок. Туин очень любит соломенный гриб вот этот вот. Да, грибы дорогие, вот эти вот 120 за килограмм. И огурцы 10 донгов за кило. Ну и всякие разные тыквы. И баклажаны, салаты бокчой, Morning Glory трава и прочее, и прочее. И надо сказать, что к каждой покупке, вот как мы набрали, всякая трава, зелень, перчики, чили идет просто в нагрузку. Бесплатно сверху накидали. И весь этот пакет нам обошелся в 70 донгов. И вся вот эта рыбка нам обошлась в 230 тысяч донгов. И теперь давайте купим перепелиных яичек. Как мы обычно здесь это и делаем. Мы берем 50 штучек. Это обходится в 20 с копеечками донгов. Сейчас вот нам посчитают сколько точно, и я скажу. И вот мы взяли 55 штучек, получилось за 20 донгов. Здесь 40 тысяч донгов за десяток. Ага, это как раз вот зародыши с утками. Здесь 20 донгов за десяток. И здесь тоже 20 за десяток. Это утиные, это куриные. А это утиные с зародышами. Вот так. Вот такой вот получился небольшой вояж на рынок. На самом деле, вроде как все и недорого. И все, что нужно, мы купили. Парочку рыбок есть, овощи есть, яйца есть, зеленюшка, петрушка тоже на халяву, кстати, есть. Так что да, welcome во Вьетнам. Здесь жить тоже недорого. Ну а с вами был Константин. Для подписчиков Костян. Всем пока. Она под этой шляпой и не выглядит. Я сейчас на нее посмотрел, молодая девчонка. Больше подсъемок, не меньше подсъемок.